Любое занятие, связанное с кино, развивающее для ребенка, потому что оно работает с временем, с психологическим. Ребенок начинает чувствовать минуту. Он вообще, что такое секунда, 24 кадра, ну, начинает ощущать. Время. Да, как время. И он понимает, что в жизни есть там статика, динамика, ну, движение, остановка, движение, остановка. У меня были дети, которые потихоньку назад, да. Читать не надо, открывать. Не надо, вы же выбираете. А, были дети, которые много лет прозанимались на танцах. Потом мы когда-то снимали э, движение полет птицы. Вот. И этот ребенок говорит, вы знаете, у меня никогда в жизни на танцах не получалась волна. А он вот снял реально ну, вот, волну, и раз, и начинает руками делать. У меня говорит, никогда в жизни не получалось. Ну, то есть он понял, как это происходит. Ну, когда на ком-то проиграл. Да. Теперь мусор. Мусор. <соединяющие> мусор. <соединяющие> мусор. Давайте продолжайте засовывать. Так, может сумки стоит вытащить. тысячи Сначала Судеречку, да? И поставить сюда. А, а, нет, мы да. Мы да, да, ну, об Да. Я говорил, Уже выше. То есть ведерко очень большое. Мне кажется, что наша Елене надо применить руку, она иногда закрывает себя предметами, лицо закрывает рукой. Ну, ну, а ну, для, зрителя, для зрителя это... Нет, ну, ну, у, нас же, у нас же не видео, все будет быстро. Вот смотри, 52 кадра, это чуть больше двух секунд. То есть она очень это быстро сделала. Ну, у нас в лаборатории есть такой символ, как корабль с такой, ну, как Wi-Fi вот этот значок. У него по пару стаканчиков. Ну, я уже не я, Ну, можно, я... Ага, мусорка была. Можно было. Ружьевые серветки. Двумя руками доставайте. И второй тоже.